Дорогие мои подписчики, скоро начнется осень. То есть завтра у нас начинается осень. И я бы хотела с вами поделиться. Значит, у нас здесь вода, лавровый лист, гранатовые цветочки и мелиса. Мелиса сушеная. Ну, можно и свежая, у кого что в руках есть. Под рукой. Так, здесь у нас добавляем 1 чайную ложку корицу молотый. Можно и 1 палочка туда крупно. Это у меня сейчас молотый. И гвоздика. Ну, гвоздика чуть-чуть. Все это сейчас будем кипятить. Как начинается кипятить, это мы сделаем ингаляцию. Когда чувствуете, что нос заложен, то есть у кого есть, например, астма, у кого есть, например, аллергия, вот это все вам поможет, чтобы дыхание открылся и полегче становится. И после этого вы будете чувствовать себя хорошо. Вот. Это метод я прочитала какой-то в интернете, в гугле я прочитала. И сюда я добавила только гранатовые цветочки. Гранатовые цветочки очень хорошо, полезно для здоровья. Все инфекции вирусные, все она удаляет от организма. Поэтому я своего ребенка постоянно и себе, и если родители приезжают, если я чувствую, что они там уже начинают чихание, вот это все помогает. Поэтому я хотела, чтобы поделиться с вами. Вот. Значит, после того, как начинает кипятеть, сразу сюда добавляем 1 столовую ложку соды и сразу укрываем полотенце. И 3 минуты достаточно для детей, чтобы они дышали хорошо. Они полностью спотеют. И сразу на полчаса человек должен ложиться, чтобы организм просто слаб, ну, когда энергия, чтобы набрал, да, вот, никакие нагрузки нельзя. Поэтому нам надо сейчас лечением заниматься, чтобы ребенок чувствовал себя хорошо. Никакие лекарства, никакие это не помогает. Самое главное, никакие антибиотики. Это и все то, что сделаю я, то есть опыт насчет вот это очень хорошо помогает, поэтому я хотела с вами поделиться. Это когда вы только-только чувствуете, да, вот что что-то не так, то есть чихание какие-то, нос закрыт, да, вот не может ребенок дышать. То есть этот метод быстренько помогает. Поэтому здесь нету никакие аллергии. У меня у сына есть аллергия у сына, поэтому я не боюсь, потому что это очень хорошо помогает. Можно мелиссу, можно мята, но вот сейчас я бы попробовала мят, потому что она и хорошо для горла, и легкие. Если у вас еще есть календула, то календула тоже очень хорошо помогает. Вот это все сейчас закипятим и покажу, как я все это сделаю. Вот, начало уже кипятить. Сейчас мы возьмем и сразу сюда отправляем сода, столовая ложка, и даем ребенку дышать. Вы скажете, сейчас будете задавать вопрос, откуда мне цветочки гранатовые? Цветочки гранатовые отправили мои родители из Армении. Подружка просто прилетела, и она вот привезла мне, значит, гранат. Она очень полезна. Но если нету, естественно, в России, может, его не найдете. Вот. В Сочи может быть гранат, может, там кого-то попросите. А так можно, если нету, то ничего страшного. Можно вместо цветы гранатовые туда календула, цветы календула. Очень тоже хорошо помогает. Вот. Сейчас я вам покажу, что я дальше буду делать. Вот. Сюда отправляем соду и сразу начинаем дышать. 3 минуты. Через 3 минуты я скажу, что делать дальше. Через
3 минуты, снимаем, сразу шапку голове одеваем, и ребенок будет ложиться полчаса. И вот 30 минут вот так будет ложиться ребенок, и все. И через час ребенок уже себя будет чувствовать намного хорошо. Спасибо за просмотр. Надеюсь, полезная информация я вам дала сегодня. Будьте здоровы, не болейте. Мир вам, любви и долгих лет жизни.